Всем привет! В этом видео мы хотим поговорить про тему, почему в Новой Зеландии у нас ощущение, что всем на тебя по барабану. У меня вопрос. А ну, по барабану это как? It's time for you to create life according to your rules. Later, create life according to your rules. По барабану это значит, что как бы люди не интересуются тобой, твоей жизнью, кто ты есть. В основном, если они спрашивают, откуда ты, что ты делаешь, это ради manners, ради, как manners будет на русском? Ну, манеры, этикет. Да, манеры, этикет, но люди не интересуются действительно в живых про тебя. Так из-за этого, когда, например, ты знакомишься с какими-то людьми, какой-то маленький разговор происходит, small talk, и на этом это заканчивается, никакие глубокие, серьезные дружбы это не проходят. Как я чувствовал, когда я в Украине был, я не был долго, но в Украине наоборот, люди интересуются, они вглубь вникают, иногда слишком сильно, иногда интересуются, с кем ты там женат, отношения, все такое. И мне, например, это по кайфу, потому что я чувствую себя не безразличен, я чувствую себя как бы belong, как будет belong? Принадлежать. Я принадлежу кому-то, да. А как будто бы здесь ощущение невидимого. Конечно, ощущение невидимого кому-то это может подходить. Мне, например, такое вообще не подходит, и это одна из причин, почему я, например, не рассматриваю Новую Зеландию как страну для жизни. Ну, может быть, когда я буду бабушка, когда я буду дедушка, что вообще ничего не смогу делать, может, это будет как бы релевантно. Но пока у меня еще много сил творить, это вот как бы это очень огромный минус для жизни. И это останавливало меня, например, покупать дом здесь очень много лет. Потому что покупать дом за такие цены, как в Новой Зеландии, даже если это возможно, это тебя привязывает к месту. А когда ты привязывает тебя к месту, так ты живешь в этом ощущении непринадлежности. И изоляции, это влияет на тебя нехорошо. Конечно, в советском пространстве сегодня жить это тоже не лучше, в других областях там финансовая безопасность, принуждение правительства, все такое. Что это тоже огромный минус. Из-за этого, например, выбрать место жительства на сегодняшний день это непростой вопрос. Да, прокомментировать хочу. Да, по поводу социальных связей, да, почему иммигранты приезжают в чужие страны, да, они пытаются ассимилировать, учат язык, учат культуру, учат как бы манеры, этикет, вот эти смолтоки, да, как коммуницировать, но мы тоже можем подтвердить, что люди в основном испытывают социальный голод. Почему? Потому что разные культурные коды, несовпадения, разный уровень как бы запроса и менталитетов, и каких-то ценностей, да, люди не идут в глубину здесь, и это очень болезненно на качестве отношений сказывается, даже между собой. Я наблюдала за людьми, я спрашивала, я смотрела различные группы в Фейсбуке. Люди, например, были бы рады иметь какую-то глубокую, качественную дружбу, даже местные, да, но они тоже страдают, что у них есть недостаток друзей, недостаток теплоты, недостаток вот этой эмпатии, каких-то вот, как они называют, bonds, да, то есть люди, у кого связи, люди, у кого есть какие-то семьи, дети, бабушки, дедушки, они более-менее как-то подпитывают себя. А люди, которые вот пары, например, как мы приехали, да, у нас нет здесь семьи, нет каких-то поколений, бабушек, дедушек, где мы могли бы подпитываться и, собственно, наши потребности закрывать. И здесь эти потребности закрывать очень сложно. Невозможно практически. И даже если... Да, и сколько можно там хобби там идти на природу, играть в футбол, там все такое, но когда идешь делаешь этот хобби, как бы там связь заканчивается, это понимаете, как бы, да, поиграешь немножко в футбол, там шахматы, все, и там все закончилось, не интересуется больше твоей жизнью, что и как, или ты продвинулся где-то, нужно, конечно, ответственность как бы на мне, да, я согласен-то вот, но как бы это, что тобой не интересуется, как бы, ну, как бы, мне, например, так не очень уже интересно, потому что ты не чувствуешь часть чего-то. Принадлежности к этому кругу людей, да. Так зачем? Ради чего это? Я не совсем понимаю. Если у вас есть идеи, о чем я говорю, дайте мне знать-то, вот, потому что как бы то поднимается, а ради чего, а зачем?
Понимаете? Ну да, ты тратишь свое время, инвестируешь, хочешь, чтобы эти отношения выросли в из какого-то семечка в какое-то, Как ну, бы- скажем, дерево, да, если мы так... Да. Как бы я человек очень социальный. Для меня вот социальное положение как бы важнее, вот эта принадлежность важнее, чем деньги, чем дома, чем хобби какие-то. Для меня это намного важнее. За это, например, в Таиланде я чувствовал себя намного лучше, потому что там принадлежность была намного больше, потому что там хотя бы есть группа иностранцев, что как-то они живут как-то вместе, более-менее какие-то контакты, они идут на контакт, они хотят контакт. А здесь, по да. всей видимости, иммигранты, конечно же, есть, да, это Новая Зеландия страна иммигрантов, но очень сильно влияет культура и окружение. И даже иммигранты, приехавшие сюда несколько лет назад, они, что называется, окивосиваются, да, потому что чтобы успешно интегрироваться, так скажем, безболезненно, люди должны принимать культурные коды, культурные правила, и поэтому они сами становятся уже в контексте киви-культуры, да, чтобы, собственно, идут на компромисс, я бы так сказала. Да, так они закрываются в своих семьях, своими друзьями, не подпускают тоже каких-то новых знакомств. Или, например, о, давай я тебя познакомлю, о, давай я тебя это вот то. То. Как бы нету этого. И с годами вы понимаете, что просто создать какие-то глубокие с кем-то отношения, это просто невозможно. Конечно, мы понимаем, что в зрелом возрасте все труднее найти друзей, потому что люди уже сформировались, у них сформировались какие-то социальные Я приехал связи. сюда в свои 20 лет, и было то же самое. Уже нету связи вообще к возрасту. Да, но тем не менее, это в каких-то других социальных контекстах, мне кажется, легче сделать, чем в культуре, где очень сильные дистанции и границы между людьми. Вот так. Когда едете в Новую Зеландию, хотите сюда эмигрировать, вы должны это знать. Кроме этого, что вам будет очень тяжело найти работу, что будет шок, что все очень так дорого и все такое. Когда вы перейдете вот этот, что почему дорого? Найти работу тяжело. Да, найти работу тяжело и все такое. Это другое видео, я не буду сейчас про это говорить. Когда вы уже перейдете вот этот шок, уже найдете работу, сделайте визу, найдете дом того для жилья, да, вы столкнетесь с этой проблемой, что я сейчас говорю. Так будьте готовы, если есть русские новозеландцы, что меня смотрят и могут это подтвердить, давайте в комментариях, хочу вас видеть. Все, пока. It's time for you to create life according to your rules. Clater. Create life according to your rules.